Давай наслаждаться друг другом, не торопясь. Не думая о прошлом, не постигая будущего и не теряя чувства связующего, в котором мы продолжение друг друга и часть. Давай опьянеть от лесного запаха и любви, в стороне от дорог жгучей ревности и сомнений, замечать вокруг радость обыкновений и верить, что целая жизнь у нас впереди. Давай примем друг друга не идеальными, просто будем нежными и смешными, с привычками странными, но родными, с уникальными родинками, подробностями и деталями. Давай делать паузу в лучах солнца раннего, восходящего. Говорить о любви тихо, на ухо, шепотом, отпускать бесконечные страхи, а что потом? И владеть лишь богатством невероятного, настоящего.